пожарная тревога. Хоть бы школа сгорела. Слушайте, а где мы вообще должны стоять? Мы должны сгореть нахуй. Да. А я украду учебники. Смотрим, Федоров не допрыгнет тоже. Я тогда прыгну. Давай! Федоров! Да, я почитаю, Федоров, иди сюда. Я свой взглядом искал. Золотое яйцо. Золотое яйцо. Да ты прям баскетболист. С мячом он у тебя кто выскакивает. Вот тебе легко, уверенно. Где учительница там, бабы? Тебе для начала. Обожаю пожарные тревоги. У нас только самый сложный предмет. И это повезло. Нам повезло.